Всем привет! Сегодня у нас будет противостояние Громилы и Шрайктерна. Давайте начнем. Высота Громилы 82 метра, а высота Шрайктерна 92. Здесь у нас преимущество у Шрайктерна. И давайте начнем со способностями. У громилы есть кулаки, термоядерный реактор, который подействует на шракторно. Особенно у них есть уязвимые места. Это, Это глаза. И еще у громилы есть ноги. трактора есть хвост и шипы. Шипы, то есть, которые на хвосте у Тем он может отбиваться, но это у него получится. Он просто может... Э, громила просто может бесконечно топать на него лапы. Сначала просто ему кулак э, и говорят что угромил кулаки даже лучше чем у кинг конга так что она может ударить сделать так чтобы он упал чтобы он упал и потом бить его и на него наступать до смерти его а потом он может выйти Короче, э -э, ну, он не оттолкнется, потому что шипы на него не подействуют, они только металл разрубают. Так как у громилы отличная прочность. Э -э. Так они не могут пробить. У них прочность, как камни. Ну вот. Давайте э, посмотрим э, наша, это, на наши результаты. У, у суректора две способности и одно преимущество. А у Громилы одно преимущество и три способности. Здесь побеждает шрактон. Э, не шрактон, а Громила, так как она кулаками и все. Она мылит, что шракторно испарится и все. Например, она может налететь на него, как Егер на микатю налетел, и он этого не выдержит, так как у Громила отличные прыжки. И, он... и она разумная. Так что она может победить. Громила точно победит, и это 100% победу Громилы